В нашей деревне есть правило. Если ночью кто-то стучит в окно трижды, не открывай. Никогда. Я думал, это старушечьи страхи, пока однажды не проснулся от тихого тук, тук, тук. Я замер. За окном густой туман и еле заметный силуэт. Высокий, неправильный. Слишком тонкие руки, слишком длинная тень. Стучали снова, теперь быстрее, раздраженнее. И голос прошептал: «Я знаю, что ты не спишь. Открой». Я отступил назад, сердце готово вырваться. И тут стекло медленно прогнулось внутрь, будто кто-то давил на него из тумана ладонью. Когда я зажег свет, тени исчезли. Но на стекле остались следы. 3 длинных черных пальца.